Дорогие друзья, всех приветствую на моем канале. Автомобиль Toyota Rush Vigo. Вечная проблема стука на перекладке поршневой группы. Изъяли мотор из подкапотного пространства. Бывают такие нюансы с этим движком. Двигатель 300 ЗВЕ. Двигатель с заявленным пробегом 70 тысяч километров. Мотор достаточно чистенький. Видно по состоянию нагара. Чтобы вы посмотрели качество чистоты этого мотора. Ну, шестерни чуть-чуть грязноватые. А проблема вот в этом, ребят. Камера сфокусируется. Болт шкива слезали и не можем открутить. Уже не в первый раз такая у меня проблема случается на этих моторах. Пробовали уже вот такой головкой с фиксирующей. Ну, она, видно, не выдержала нагрузок и лопнула пополам. Сильно я ее забил, конечно. Ее разорвало. И сверху головку на 25 одевал. Будем решать эту проблему. Я думаю, не только на этой машине такая беда может случиться. И на всех двигателях, где есть болты шкивные, и они затянуты, либо ни разу не откручивались с завода. Здесь, как я понял, здесь ни разу никто ничего не откручивал. Будем решать эту проблему. Приедет Серега, наш токарь. У него, ну, вместе подумаем. Мои планы были обварить здесь гайку, прям побольше взять диаметр. И прям вставить гайку и внутри обводить, и попробовать открутить. И нужен какой-то съемник, чтобы зафиксировать нам шкив. Чтобы был упор хороший, чтобы сорвать эту гайку, ой, этот болт. Выход мы сначала попробовали подпилить. А шайба здесь полностью летает с болтом. Одно целое, да, составляющее. Ну да, можно было и дальше пилить, но дело в том, что только надо было шайбу крошить, пилить. Утопает, и Ну, можно шкив задеть, повредить, да. но... Если бы просто гайка была... Ну вот варианты покажут, да, все равно как. Не, ну можно было как? Можно было высверлить, ну... Это столько мучиться, проще надо проварить, да? Ну, попробуем. Вот так. Получается вот такую гайку снутри, да, подзалить. Нет, снаружи, здесь, наверное. А, снаружи будешь? Снаружи. Снаружи и изнутри. Сейчас вот здесь снаружи и изнутри. Потом перевернем также и сделаем. Я думаю, и он сейчас прогреет. И возможно... Гайковертом отобьет. И возможно он сейчас нагреется, расширится. Вот. Ну, подождем чуть-чуть. Отпустится. И может быть он даже выкрутится легко. Вот. Ну, я как понял, это болячка. Это прям проблема на этих двигателях, болты откручиваются. За счет вот этой площади, ну, прижим очень сильный здесь. Так, ну все, сейчас начнем. Бери что-нибудь, придавить гайку. Ага, сейчас. Сейчас ее прижмешь, и я прихвачу. Угу. Так, пусть остынет чуть. Тряпку положил, прямо это заменял. Молоточек дать тебе? Ну, молоточек надо. Так, надо сейчас этот прокрутить. Давай. Да. Ну, а может ключ? Нагрелся сильно сегодня шкив? Нагрелся. Может подождать чуть-чуть, пусть остынет? Чего ждать? Да. Глаза. Так, ну все. Пробуем. Ну? Все, пошел, ну. Все. Нагрелся вот. Ну, таким методом. Ну, поначалу. 12. И на герметике. Ага, на фиксаторе.
Да, плотно. Вот смотри, какой прижим. Смотри, Серега, здесь какой прижим. Да я вижу прижим, он просто, Ага. говорю, очень сильное натяжение закрутился, еще герметик. Поэтому он так и сидит. Нет, сухой был полностью. Так, а дай мне фонарик показать. Да, выкрутили, что... Да, сальник вообще не выгорел. Он просто не успел. Быстро все получилось. Ну-ка, да? на износ, на износ. Ну, нет, есть. Сальничек Да. поношенный, да. Да, это родной, оригинальный сальник, скорее всего. Ну, Мало кто видно возит. чуть-чуть. Он Скорее ну, кромка вон поношенная есть, да. Менять надо. Ну и вот болт он остыл уже. Не знаю еще. Ого! Горячий, так сварка. Нифига себе. Тут несколько сотен градусов, Да. конечно. Ну вот, запоминайте болт, я восстановлю его. Да, вот, да. Будет как новый. И обратно его вкрутим. Да, опять его вкрутим, потому что ничего страшного, с ним ничего не произошло. Может, даже я и изнутри много это наварил. Ну, зато прогрели его хорошо, он открутился в лед. Ну, вот так Серега сделал наш болт. Конечно, он получился громадским таким, здоровым. Вот не знаю, как он будет работать. Противовес такой большой получился. Должно быть все нормально, я думаю. Вот такое получилось. Мощное. Сделал также он съемник. Ребята, сейчас покажу. Двигатель мы уже разобрали. Отвезли уже на шлифовку. Под ремонтную поршневую 0,5 размер. Головку будем приводить в порядок. Ну вот так, смотрите. Ребят. Вот съемник как работает. Из обычной трубы сделано. Вставляется и фиксируется. Ну и хотел показать вам поршни, как вырабатывает поршни, ребят. Вот весь стук этого двигателя вот в поршневой группе. Идет выработка колоссальная в поршневой группе, разбивает поршня, и они стучат на перекладке. Пишите, ребята, в комментариях, в чем может быть проблема, почему так происходит. Уже не первый делаю мотор такой, и проблема повторяется. У всех стучат поршня, именно выработка в поршневой, и разбивает стенки цилиндров. И только ремонт. Только ремонт. Спасибо Сереге, что он нас выручил. Спасибо, что смотрели этот видеоролик. Всем здоровья, не болейте, самое главное. До новых видео. Всем пока. И пишите обязательно в комментариях свое мнение о этом двигателе.